Почему вздулась батарея на телефоне? Первое. На устройстве установлена батарея с заводским браком. Второе. Вышел из строя контроллер аккумулятора, который регулирует заряд и разряд батареи. Третье. Частое использование неоригинального зарядного устройства, которое может не соответствовать требованиям производителя, что может привести к неправильной зарядке батареи. Четвертое. Нахождение батареи длительное время под открытыми солнечными лучами или на морозе. Пятое. При попадании внутрь аккумулятора влаги, которая может вызвать коррозию и повреждение батареи. Шестое. Вследствие механических повреждений, ударов, которые могут привести к деформации батареи.